नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिस्वरूप दामोदर स्वामिनिति नामिने नमः सद्भक्तमुने मुनिपुरोद्भवाय च प्रभुपादवसद्वाणी प्रचरनिरताय ते नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामिनिति नामिने नमो आचार्योपादाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकथा धामदाय नगरग्रामतारिणे नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पश्चात्तरशतारिणे ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय So today we are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 21, Text 8. Please repeat after me. Chata prabala barhastabaka utpalabja Chata prabala barhastabaka utpalabja malanuprikta paridhana vichitra vesho मध्ये विरजतुरलं पशुपालगोष्ठं रंगे यथा नटवरो कचगायमानो च्युत प्रबाल बरहस्तबक उत्पलाब्ज मलानुपृक्त परिधान विचित्र वेशौ मध्ये विरजतुरलं पशुपालगोष्ठं रंगे यथा नटवरो कचगायमानो च्युत प्रबाल बरहस्तबक उत्पलाब्ज मलानुपृक्त परिधान विचित्र वेशो मध्ये विरजतुरलं पशुपालगोष्ठं रंगे यथा नटवरो कचगायमानो च्युत प्रबाल बरहस्तबक उत्पलाब्ज मलानुपृक्त परिधान विचित्र वेशौ मध्ये विरजतुरलं पशुपालगोष्ठं रंगे यथा नटवरो कचगायमानो पशुपालगोष्ठं रंगे यथा नटवरो कचगायमानो चिता प्रबाल बरहस्तबक उत्पलाब्ज
नलानुपृक्त परिधान विचित्र वेशौ मध्ये विरजितुरलं पशुपालगोष्ठां अंगे यथा नटवरो कच गायमानो। माताजी चित प्रबाल वरहस्तपकोत्पलाब्जा नलानुपृक्त परिधान विचित्र वेशौ मध्ये विरजतरलं पशुपालगोष्ठां रंगे यथा नटवरो कच गायमानो। Word meaning: Chuta of a mango tree, prabala with young sprouts, barha peacock feathers, stabaka bunches of flowers, utpala lotuses, abja and lilies, mala with garlands, anuprikta touched, paridhana their garments, vichitra with great variety, vesho being dressed, madhye in the midst, virajatu the two of them shone forth, alam magnificently, Pashupala of the cowherd boys, Goshtham within the assembly, Range upon a stage, Yatha just as, Natabaro two most excellent dancers, Kacha sometimes, Gayamano themselves singing. Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Translation: Dressed in a charming variety of garments, upon which their garlands rest, and decorating themselves with peacock feathers, lotuses, lilies, newly grown mango sprouts, and clusters of flower buds, Krishna and Balaram shine forth magnificently among the assembly of cowherd boys. They looked just like the best of dancers appearing on a dramatic stage, and sometimes they sing. Translation, you can read. Облаченные в изумительные наряды, украшенные гирляндами, павлинами, перьями, лотосами, лилиями, молодыми побегами мангового дерева, бутонами цветов, Кришна и Баларама сияют своим великолепием в окружении людей-пастушков. Они выглядят в точности, как лучшие из танцоров, вышедшие на сцену давать представление, и иногда они поют. Purport. The gopis continue singing their ecstatic song as they remember the pastimes of Lord Krishna. The gopis wanted to go to the forest where Krishna was performing his pastimes, and while remaining concealed, peer through the leaves of the creepers and see the wonder of Krishna and Balaram dancing and singing with their boy friends. This was their desire, but because they could not go, they sang this song in ecstatic love. Воспоминания о милых Господа Кришны поют свои песни экстатической любви. Они мечтали отправиться в тот лес, где Кришна являл свои удивительные игры, и, спрятавшись в зарослях, под одним глазком увидеть, как Кришна и Баларама поют и танцуют,
So this chapter is entitled The Gopis Glorify the Song of Krishna's Flute. Эта глава называется «Гопи прославляют песнь флейты Кришны». It is also known as Venu Geet. Также она известна как Вена Гита. There is another chapter known as Gopi Geet. Есть также другая глава, которая называется «Гопи Гита». So Srimad Bhagavatam is filled up with so many beautiful songs. И Шримад Бхагаватам таким образом наполнен таким изобилием прекрасных песен. Here gopis are absorbed in thinking of Krishna when he was playing his flute. И здесь гопи погружены в размышления о Кришне, когда он играл на своей флейте. Chaitanya Mahaprabhu said, Ramma kachid upasana brajavadu vargeno ja kalpita. What is the best of all kinds of worship? The best worship is the worship as shown by the gopis in Vrindavan. Читание Махапрабху говорит, какой самый наивысший вид служения? Самый наивысший вид служения – это тот вид служения, который называется гопи во Вриндаване. So if you want to learn devotion, the final stage of devotion, we have to study the narrations of gopis, songs of gopis, all pastimes of gopis, so that we can understand what is real devotion. Если вы хотите постичь настоящую преданность, вам нужно изучать игры гопи, вам нужно изучать то, как они говорят, то, как они обращаются к Кришне, тогда вы сможете постичь наивысшую преданность. Of course, these are meant for advanced devotees. Конечно же, это предназначено для продвинутых преданных. Because those who are not so advanced, sometimes they will misunderstand the pastimes of Lord Krishna with the gopis. Потому что тот, кто недостаточно продвинут, он иногда может неправильно трактовать игры Кришны и гопи. But for us who are followers of Gauriya Vaishnava, we must realize the standard of gopis worship as far as possible. Но для нас, как для Гаудия Вайшнавов, мы должны постичь любовь к гопи настолько глубоко, насколько это возможно. Krishna has different forms. У Кришны есть разные формы. We are not worshipper of many gods. We are not worship. We are not worshipper of many gods. Мы не поклоняемся множеству богов. We worship one God. Мы поклоняемся одному Богу. Just like the Muslim, they worship one Allah. Как мусульмане, например, они поклоняются одному Аллаху. Similarly, Christian also, they worship one God. Также христиане поклоняются одному Богу. So we, the Vaishnavas, also worshipper of one God. И также вайшнавы мы поклоняемся одному Богу. But we see in our Srimad Bhagavatam, there are description of different incarnation. Нам мы можем видеть, что на Бхагаватаме есть описание различных воплощений And description of different demigods. и описание различных полубогов. So those who do not study or understand Vaishnavism very deeply, they think Vaishnavas are worshipper of many gods. И те, кто изучает вайшнавизм глубоко, они могут подумать, что вайшнавы поклоняются многим богам. But it is not a fact. Но это не так. Aradha Bhagavan Brajeshasthanaya. Mainly we worship the son of Nanda Maharaj. Мы поклоняемся сыну Нанды Махараджа. Aradha Bhagavan Brajeshasthanaya Tadhama Vrindavan. And where he lives in Vrindavan. А где он живет во Вриндаване. And Ramma Kachid Upasana. And which kind of worship is the best? The best kind of worship is the worship as shown by the gopis. А какой самый лучший тип поклонения? Самый лучший вид поклонения – это тот, который проявляет гопи. So you see here the gopis are describing Krishna's beauty. Вы можете здесь видеть, как гопи описывают красоту Кришны. When Krishna went to forest for grazing cows and he was playing his flute, it's daytime, he was playing his flute.
then all the gopis, they heard the sound of transcendental sound of that flute, and they became almost like mad. То есть, когда Кришна, он выходит на пастбище пасти коров, и он играет на своей флейте, и гопи, заслышав эту флейту, они становятся практически безумными. So until and unless we have that kind of mood, that kind of love, it is very difficult to relish the songs of gopis. И пока мы не обретем такую же глубину любви, нам будет очень сложно наслаждаться этими чувствами гопи Кришны. They heard the flute, but they are remembering immediately, they are remembering the beauty of Krishna. Они слышат флейту, но они немедленно сразу вспоминают красоту Кришны. So first let us try to analyze this verse. They are describing Krishna's beauty. Сначала давайте проанализируем этот стих. Они прославляют красоту Кришны. Dressed in a charming variety of garments, Krishna was dressed in a variety of garments, yellow, mainly yellow, but also there are other colors also. Облаченные действительно наряды, украшенные гирляндами. У Кришны было очень много гирлянд. Были желтые, но и других цветов тоже. And on their dress, here not only Krishna and Balaram. Не только Кришна, но и Баларам тоже. And on their dress there was Vaijayanti garland. А на их одежде покоились гирлянды Вайджаянти. Vaijayanti garland is offered to a person who becomes victorious in a war. Гирлянды Вайджаянти украшают человека, который победил в войне. It is very long, from neck up to the almost touching leg. Она очень длинная, от шеи практически касается живота. Have you seen today's Radha Madhav's garland? Видели сегодня гирлянды Радхамадхана? Today's garland? How many of you have seen today's garland of Radha Madhav? Поднимите руку, кто видел гирлянду сегодня? Okay, it is very long, from here up to leg. До лоб гирлянды. That is Vaijayanti garland. Это вот гирлянды Вайджаянти. Of course, in spiritual world there are many varieties of flowers. Конечно же, в духовном мире есть огромное разнообразие цветов. So Krishna and Balaram, both of them were wearing Vaijayanti garland, very long garland. Кришна и Баларама оба, они носят гирлянду Вайджаянти, очень длинную гирлянду. And on the head, they were, the friends, they made some crown to put on their heads. И их друзья не делают различные короны, чтобы повесить на их головы. And that crown was not made of gold or silver. И эти короны, они не сделаны из золота или серебра. First, they collected some flower buds. They made a cluster, bunches of flower buds. Сначала они собирают бутоны цветков, они делают такой веночек из бутонов цветов. And it was also decorated with some brown mango leaves. И также они были украшены цветки молодыми побегами мангового дерева. I think all of you have seen newly grown brown mango leaves. Я думаю, что каждый из вас видел молодые побеги мангового дерева. Krishna is so beautiful. Even sometimes his body is covered with dust. He looks very, very beautiful. Кришна, он так прекрасен. Даже когда иногда его тело покрыто пылью, он очень прекрасен. He doesn't need gold and silver to make him beautiful. Ему не надо использовать золото или серебро, чтобы становиться красивым. He doesn't need cosmetics, artificial chemical cosmetics to make him beautiful. Ему не нужна косметика какая-то искусственная. Rather, Чтобы сделать себя красивым. Rather, when Krishna puts some ornaments becomes beautiful because of Krishna. Говорится, что когда Кришна украшает себя чем-то, то эти украшения становятся прекрасными благодаря Кришне. And also he put some peacock feather inside that crown. И также он
вкладывает павлиний пирог, это ворона, это тюльпан. And in hand he took some lotus flowers and lily. А в руках он держит цветки лотоса и лилии. So he was looking with this natural dress, nothing artificial, whatever is grown in nature. With that he dressed means his friend decorated him. И вот таким образом его друзья украшали Кришну всем, что можно было найти в природе. То есть у него был такой натуральный наряд. Krishna and Balaram, both of them were dressed almost in similar way. Кришна и Баларама, оба они были одеты и украшены практически идентично. And they are so attractive, looking so attractive. They were looking like a dancer among a group of dramatists. И они были так прекрасны, они выглядели как танцоры, которые вышли на сцену. Just like in a drama, all artists are dressed well. Как, например, в спектакле все актеры, они очень хорошо одеты. So the cowherd boys were also dressed well. И таким образом мальчики-послушники тоже были хорошо одеты. And the two brothers, Krishna and Balaram, they are looking like the main dancer and main singer among all the beautiful cowherd boys. И вот Кришна и Баларама, они выглядели как два главных танцора и два главных певца среди других актеров, которые были мальчики-послушники. Sometimes Krishna and Balaram, they were dancing and singing themselves. Sometimes the friends were dancing and singing. Иногда Кришна и Баларама поют и танцуют сами, а иногда мальчики-послушники поют и танцуют. So these are the description given by the gopis. Вот такое описание дают гопи. And gopis are not in the forest, they are staying at home. И гопи, они не в лесу, они остаются дома. Now we may think, what is speciality in this description? И мы можем подумать, ну что такого особенного в этом описании? But for a pure devotee, this kind of description is very, very important. Но для чистых преданных такое описание очень-очень важно. Only lover can understand what is the value of this description. Только тот, кто любит, он может понять вкус этих описаний. Lover means pure devotees of Lord Krishna. Тот, кто любит, это значит чистый преданный Господа Кришны. A nice example is set in Chaitanya Charitamrita. Они Чаритамрите приведен замечательный пример. When Chaitanya Mahaprabhu was revealing his identity in Navadvip, in Mayapur, when he was revealing his identity, at that time Nityananda Prabhu came from Ekachakra and he was staying nearby in Nandanacharya house, in the house of Nandanacharya. Когда Чайтанья Махапрабху проявлял себя самого, свою личность, то Нитьянанда Прабху возвращался из Экачакры, и он остановился в доме Нанданачарьи. Nandanacharya's house is very close to ISKCON temple, our Mayapur temple, walking distance. How many of you have seen Nandanacharya's house? Кто из вас видел дом Нанданачарьи? Он очень близко находится к храму ISKCON в Майпуре. Oh, it is very near. Он прямо здесь, неподалеку. It is near Madhav Maharaja's Math, written in Bengali, Nandanacharya Bhavan, house of Nandanacharya. Он очень близко, и там написано на Бенгале дом Нанданачарьи. Although Nityananda Prabhu appeared in Ekachakra, first time he came to Mayapur and stayed in Nandanacharya's house. Несмотря на то, что Нитьянанда Прабху появился в Экачакре, когда он пришел сначала в Майпур, он остановился в доме Нанданачарьи. And Chaitanya Mahaprabhu was staying in Jagopit. А Чайтанья Махапрабху был в Йогапите. So that morning Chaitanya Mahaprabhu woke up from his sleep and many devotees assembled to see Chaitanya Mahaprabhu. И вот тем утром Чайтанья Махапрабху пробудился до сна, и множество преданных собралось, чтобы видеть Чайтанью Махапрабху. And Chaitanya Mahaprabhu was very ecstatic. И Чайтанья Махапрабху увидел удивительно. And Chaitanya Mahaprabhu told, last night I had a very beautiful dream. И он сказал, прошлой ночью я увидел замечательный сон. So what is the dream? That I saw a very beautiful person, very beautiful person has come to Mayapur. И что же было в этом сне? Я увидел, что какой-то удивительный, прекрасный человек пришел в Майпур.
he entered to Mayapur. He entered into Mayapur with a golden chariot, which has a flag on a palm tree. И я увидела, что этот удивительный человек, он вошел в Майапур на золотой колеснице, на которой был флаг с пальмовым деревом, с пальмой. Golden palm tree. Золотая пальма. Taladhwaj. So, he is here staying in Mayapur. He is hiding somewhere. И он здесь, вот в Майапуре, где-то скрывается. So Chaitanya Mahaprabhu said, my dear devotees, because this I saw in my dream, please go and search out, find out where he is hiding. И Чайтанья Махапрабху сказал, мои дорогие преданные, потому что я видел это во сне, и вот этот человек, он скрывается где-то в Майапуре. Пожалуйста, отправляйтесь и найдите его, отыщите его. So all devotees went out, started to search out, where is that person? И все преданные отправились на поиски, искать, где же этот человек. They searched every house whole day. Они искали во всех домах весь день, But they could not find Nityananda Prabhu. но они не смогли найти Нитьянанду Прабху. So hopelessly they came back to Chaitanya Mahaprabhu and informed, my dear Chaitanya Mahaprabhu, we could not find him. И безнадежности они вернулись к Чайтанье Махапрабху и сказали ему, дорогой наш Чайтанья Махапрабху, мы не смогли найти его. And Chaitanya Mahaprabhu smiled. Чайтанья Махапрабху улыбнулся. Because he knows Nityananda Prabhu is very, very confidential. Потому что он улыбнулся Чайтанье Махапрабху, потому что он знал, что Нитьянанда Прабху, он очень сокровенный. Even though all Vaishnavas went out to find him and they searched every house, but somehow they missed Nandanacharya's house. Потому что, несмотря на то, что все преданные искали все дома, но так или иначе не пропустили дом Нанданачарьи. So Chaitanya Mahaprabhu told, okay, don't worry, you come with me, I will find him out. И Чайтанья Махапрабху сказал преданным, не беспокойтесь, пойдемте со мной вместе, я его найду. So Chaitanya Mahaprabhu directly he came to Nandanacharya's house. И Чайтанья Махапрабху прямиком направился в дом Нанданачарьи. And with him there was Srivas Pandit, all devotees. He came with all devotees. И Шривас Пандит и все остальные, все преданные отправились с ним, пошел вместе с ним. So then he entered into Nandanacharya's house. И вот он вошел в дом Нанданачарьи. And this was the first time Chaitanya Mahaprabhu saw Nityananda Prabhu and Nityananda Prabhu saw Chaitanya Mahaprabhu. И это был первый раз, когда Чайтанья Махапрабху увидел Нитьянанду Прабху, и Нитьянанда Прабху увидел Чайтанью Махапрабху. And who is Nityananda Prabhu? Is Balaram. А кто такой Нитьянанда Прабху? Это Баларам. So Nityananda Prabhu, when he saw his dearmost brother, he became stunned. He became like stone. И Нитьянанда Прабху, когда он увидел своего драгоценнейшего брата, он оцепенел, он стал как камень. He could neither speak nor move. Он не мог ни говорить, ни двигаться. And Chaitanya Mahaprabhu also became almost like stunned. И Чайтанья Махапрабху также оцепенел. So Chaitanya Mahaprabhu realized that because of deep love, they became like paralyzed. И Чайтанья Махапрабху осознал, что благодаря глубокой любви они стали как парализованы. So he gave hints to Srivas Pandit. You recite some verse from Srimad Bhagavatam. И тогда Шривас Пандит, он процитировал стихи из Шримад. So he recited the 5th verse of the same chapter. И он процитировал 5-й стих той же самой главы. 5th verse of the same chapter was recited by Srivas Pandit. Вот 5-й стих этой главы был процитирован Шриваса Пандита. Barhapirang natabar bapuhu karnayo karnikaram bibhradvasakanaka kapishang vaijayanting chamalam randhran benuradhara swadhaya purayang gopavindai vrindaranam shapadaramanam pravishadvita kirtihi. This is the verse, very famous verse. Вот такой вот очень известный стих он процитировал.
But what is this verse? The same description of Krishna. И что же в этом стихе? Такое же описание Кришны. Barahapiram, he wears, Krishna wears tikat fidar. Кришна носит перо павлина. Natabara Bapu, his body is like best dancer. Его тело, оно подобно лучшему танцору. Karnaya Karnikarang, in his 2 ears there is Karnikar flower, a blue colored flower. Он лотосом за своими ушами. And he wore very beautiful dress. Он одет в очень прекрасное одеяние. And the color of the dress is golden yellow. И цвет этого наряда, он золотисто-желтый. And he wore Baijayanti garland. И он носит гирлянду Вайджаянти. And on his hand he was playing his flute. В своих руках он держал флейту, которая играла. And from his lip some nectar was flowing. А из его губ сочился нектар. And the holes of that flute was filled up with that nectar. И прибежки на флейте они были заполнены этим нектаром. And all the gopas, the boyfriends of Krishna, they were glorifying Krishna. И все мальчики-пастушки пели ему славу. In this way, Krishna entered into the forest of Vrindavan. Вот таким образом Кришна вошел в лес Вриндавана. So for many of us, if we hear this verse, okay, nice verse, beautiful verse. И вот для нас, для многих из нас, если мы услышим этот стих, мы подумаем, о, ну ладно, хороший стих. But when Srivas Pandit recited this verse, Nityananda Prabhu became like mad lion. Но когда Шривас процитировал этот стих, как Нитянанда Прабху, он превратился как будто в сумасшедшего льва. He started jumping so high, almost is, as if touching sky. Он стал прыгать так высоко, как будто небо почти касался. And he was roaring very, very heavily. He was roaring. И он рычал очень так громко. His whole body was trembling. Все его тело тряслось. Foam was coming out from his mouth. Foam. Пена из его рта ушла. And from his eyes, torrents of tears was flowing. А из его глаз лились потоки слез. In this way, he manifested 8-fold of ecstatic symptoms, Ashtashatik Vikar. Таким образом он проявил Ашташатка Викара, 8 трансцендентных признаков любви. In this way, for sometimes he was, behaving like a full madman. Таким образом, иногда он вел себя как полностью сумасшедший человек. And suddenly he fell on Chaitanya Mahaprabhu's lap. Внезапно он упал на колени Чайтаньи Махапрабху. And fainted, Потерял сознание. became senseless. То есть стал бесчувственным. And Chaitanya Mahaprabhu took him on his lap. И Чайтанья Махапрабху он взял его в свои колени. Now the same verse we are also hearing, И вот мы слушаем тот же самый стих. but we are not fainting. Мы падаем в обморок. Hearing nice verse, beautiful verse, Ну, хороший стих, замечательный стих. but Nityananda Prabhu fainted. Но Нитянанда Махапрабху потерял сознание. He manifested 8 folds of ecstatic symptoms. Он проявил 8 статических признаков. So that means he knows the value of this verse. Это значит, что он вот понимает вкус этого стиха. You see today's verse also, verse 8, is similar verse. И сегодняшний 8 стих, он похож. Here also his description of beauty, his description of Baijayanti, garland, everything is there here also. То есть здесь также описание красоты, нарядов, гирлянды Вайджаянти. So the gopis, they were relishing the value of this verse. И вот гопи, они наслаждаются сладостью этой. Because they had full love, intense love for Krishna. Потому что у них есть полная, полноценная, глубокая, интенсивная любовь к Кришне. They wanted to go to forest, daytime they wanted to go to forest.
Но они хотели отправиться в лес. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explained very nicely. They wanted to go to forest, but another gopi told, how can we meet Krishna? Because Balaram, the elder brother, his guardian is there. Вишванатха Чакраварти Тхакур замечательно описывает. Гопи хотят отправиться в лес, но одна гопи говорит, что хочет отправиться в лес, но другая гопи говорит ей. Another gopi said, okay. Если как мы тогда отправимся, там старший брат Кришны, Баларама. Another gopi said, no problem, we will go and hidingly, secretly, we will conceal ourselves behind some forest and we will peer, we will peep to see them, to see their beauty. А тогда гопи отвечает, ничего страшного, мы пойдем в этот лес и спрячемся в каких-нибудь кустах, спрячемся с деревьями и будем поглядывать за Кришной Баларамой. Because when Krishna and Balaram is in Braja, in Vrindavan, at home, he doesn't dance so frequently, he doesn't sing, he doesn't dance so freely. Because for Mother Jashoda and Nanda Maharaj and guardians, he is little controlling himself. But in the forest, he doesn't control himself. He dances freely, he sings freely, and along with his boyfriends, gopas, he is enjoying very nicely there. So we want to see that free dance. Гопи говорили, мы хотим увидеть именно того Кришну в лесу, потому что когда он находится дома, во Вриндаване, он не танцует и не поет так же раскованно и часто и свободно, потому что перед Нанда Махараджей, матушкой Ешодой, он не может вести себя так свободно, но когда он в лесу вместе со своими друзьями, он так раскованно и красиво, свободно танцует и поет. And we are so unlucky that we cannot go to the forest because of social pressure. Because people will criticize if ladies are going to the forest to meet with Krishna, people will criticize. They are afraid of their husband. The husband will chastise. So the gopis are sharing, because all young gopis, they were attracted to Krishna and Balaram. They were sharing their feelings to each other. And they are telling, this bamboo is more fortunate than us. Bamboo means that flute. And his forefathers, where from he came, from bamboo bush, his forefathers are very happy that our son or grandson is touching Krishna's lip. But this bamboo is inferior. Why he should not have this fortune? We the gopis, we should have that chance, not this bamboo. And the river Jamuna is also very happy. She is thinking, this bamboo bush is grown at my bank, river bank. So they drank my water. And Jamuna became so happy that she started growing lotus. So these descriptions are surprising, because this is not description of material world. In spiritual world, everything is living, no dead matter. That means when Krishna is playing flute, that flute is not dead, it is alive.
and Jamuna water is living. И вода Ямуны это тоже живое существо. And they are all feeling ecstasy. И все они чувствуют экстаз. By hearing Krishna's flute, moving thing becomes non-moving and non-moving thing becomes moving. Заслышав флейту Кришны, движимые существа перестают двигаться, а недвижимые существа начинают движение. So when Chaitanya Mahaprabhu says that we should take the worship of gopis as the best kind of worship, so we should, by hearing all these descriptions, we should try to grow even 1%, a fraction of love for Krishna. И вот когда Чайтанья Махапрабху говорит, что самый лучший вид поклонения это поклонение Гопи в Вриндаване, мы должны проникаться вот этими настроениями Гопи и пытаться возвращать себе хотя бы 1% такой любви. Gopi's love is the highest. Любовь Гопи, она выше. I'll complete this class by narrating a story. Мы завершим этот класс с историю. Uddhava had a feeling that I am also a devotee. У Уддавы было чувство, что он тоже преданный. So Krishna understood that he has little pride, that he is also a devotee. И Кришна понял, что у Уддавы есть, сохраняется какая-то гордость, что он чувствует себя преданным. So Krishna wanted to teach him what is devotion. И Кришна хотел научить его, что такое настоящая преданность. So he sent Uddhava to Vrindavan И он послал Уддаву во Вриндаван with a letter. с письмом. So Uddhava gave this letter to the gopis. И Уддава, он отдал это письмо Гопи. And the gopis took the letter and they did not read the letter. И Гопи, они взяли это письмо и так положили себе под мышку, они его не читали. They started asking millions of questions to Uddhava. Они стали задавать миллионы вопросов Уддаве. And Uddhava became puzzled. Oh, so many questions they are asking. И Уддава пришел в недоумение, столько вопросов задает. Why they did not read the letter? Because it is a waste of time. Because Uddhava will go back to Dwaraka. He will go back. So as long as Uddhava is there, present, we should utilize his presence. Почему они не прочитали это письмо? Потому что Уддава вернется в свою Двараку, а пока Уддава здесь, надо пользоваться возможностью его нахождения здесь. And this letter we can read in future. А письмо это можно позже прочитать. So they did not want to waste their time. Они не хотели тратить впустую свое время. And the gopis are asking so many ecstatic questions. Uddhava could realize, because they are also crying, Uddhava could realize that they are mad for Krishna. И Гопи они задавали столько экстатических вопросов, и они плакали. И Уддава он понял, да, они сумасшедшие по Кришне просто. And Uddhava also saw Radha, the best of the gopis. She was speaking with a bumblebee. И он увидел также Радхарани, которая говорила с шмелем. A beautiful description of that, Bhramar Git, song to bumblebee, is there in Srimad Bhagavatam. И вот это прекрасное описание Бхрамара Гиты, разговора со шмелем, она также есть в Бхагаватам. Radha was speaking to a bumblebee, black bumblebee, as if that bumblebee is Krishna himself. Радха, она разговаривала со шмелем, черным шмелем, как будто он был самим Кришной. And she was speaking like a mad girl. И она говорила как сумасшедшая. Uddhava was planning to teach them something about Jnana Yoga, Jnana Yoga, Dhyana Yoga, etc. И Уддава думал сначала научить их чему-то йоги, Дьяна-йоги. But when he saw their madness, they are 100% mad for Krishna, he understood their devotion is far superior than my devotion. Ну, потом, когда он увидел сумасшествие в любви, он понял, что их преданность намного превосходит мою преданность. So he realized what is real devotion and he left Vrindavan. И он осознал, что такое настоящая преданность, и ушел из Вриндавана. With a prayer that may Lord Krishna grant me rebirth in Vrindavan as a grass. С молитвой он ушел. Пусть Господь Кришна дает мне возможность родиться во Вриндаване травинкой. So if these gopis, they will walk on me, I will be very satisfied, I will be very fortunate. И тогда все эти гопи, они будут наступать на меня,
And one day Krishna told Narad Muni, И однажды в этот день Кришна сказал Нараде Муни: I have some headache. у меня головная боль. So, what medicine can I bring? Какое мне лекарство принять? Krishna says, if any devotee gives the dust from his or her feet, that dust, if I smear that dust, my headache will go. Нарада Муни спросил Кришну, какое лекарство тебе принести? И Кришна ему сказал: если какие-нибудь преданные дадут пыль со своих лотосных стоп, я помещу ее на свою голову, и головная боль пройдет. So Narad Muni was very much struck with wonder. How is it possible? There is no devotee in the universe who will give you dust from their feet. И Нарада Муни был шокирован, ну как же так возможно? Нет таких преданных во Вселенной, которые дадут пыль со своих стоп. Everybody is asking for your dust. Все просят пыль со своих стоп. So Krishna said, okay, try. А Кришна сказал: ну ты попробуй. So he went to Brahma, Narad Muni went to Brahma, Narad Muni went to Lord Shiva, he went to so many devotees, but everybody chastised Narad Muni. What, are you mad? You are asking for our dust? Krishna is our Lord, Krishna is he is the Supreme Personality of Godhead. How can we give him our dust from our feet? И Нарада Муни отправился к Брахме, к Шиве и просил всех пыль с их лотосных стоп, но все они были очень сердиты на Нарада Муни и говорили: ты что, сумасшедший? Господь Кришна, он наш Господь, как мы можем дать ему пыль с наших стоп? So finally Narad Muni went to Vrindavan. И в конце концов Нарада Муни пришел в Вриндаван. So when gopis, they saw Narad Muni, they were again, they became crazy and they started asking questions. And Narad Muni said, Krishna has headache. И когда Нарада Муни отправился в Вриндаван, и там он встретил гопи, и гопи снова стали задавать вопросы о Кришне, о Нарада Муни. И Нарада Муни им сказал: у Кришны головная боль. So they became more crazy. The gopis became more crazy. What we can do? How can you cure Krishna's headache? И гопи они тогда стали еще более беспокойны. Как мы можем помочь Кришне, как мы можем излечить эту головную боль? So Narad Muni says, Krishna told, if any devotee gives the dust from their feet, Krishna will be cured. Тогда Нарада Муни ответил, что Кришна сказал, что если какие-нибудь преданные дадут пыль со своих лотосных стоп, тогда можно будет излечить эту головную боль. Immediately all the gopis, they sat together with a cloth, they spread a cloth and started collecting dust from their feet. И тогда немедленно гопи растянули ткань, сели и стали стряхивать пыль со своих стоп на эту ткань. Все гопи собрались и сделали это. So Narad Muni was surprised Нарада Муни был удивлен, that this dust Krishna will put on his forehead. что эту пыль Кришна будет накладывать на свою голову. So Narad Muni says, my dear gopis, you understand that you will go to hell? И Нарада Муни тогда сказал: ну думаете, дорогие гопи, вы понимаете, что вы в ад пойдете? The gopis replied, let us go to hell. What is a big thing? Let Krishna's headache be cured. И гопи тогда ответили: ну ничего, отправимся в ад, небольшая уж проблема, но зато Кришна голова пройдет. Hearing the news that Krishna has headache is more painful than going to hell. Зная то, что у Кришны болит голова, для нас более полезнее, чем идти в ад. So if our dust from our feet serves as medicine, let us go to hell for millions of years. И если пыль с наших стоп послужит лекарством Кришны, так пусть же мы отправимся в ад на миллионы лет. So they are ready to go to hell to make Krishna happy. То есть таким образом они готовы отправиться в ад, чтобы сделать Кришну счастливым. And that is the highest love that Chaitanya Mahaprabhu told, that we should learn something. Not that we will give our dust, but we should grow that love. И так как Чайтанья Махапрабху говорит, какой вид любви самый возвышенный, и как мы должны научиться, не так, что мы будем пыль со своих стоп давать Кришне. Нет, мы должны постигать любви Гопи, любовь Гопи. So Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, Sanatana Goswami, Jiva Goswami, Rupa Goswami, they explained so nicely, elaborately, this 10th canto of Srimad Bhagavatam. И Вишванатха Чакраварти Тхакур, Джива Госвами, Рупа Госвами, Санатана Госвами, они так удивительно описали
это 10-й песня Шмагала. I am sure if we read those explanations deeply, we will grow little love for Krishna. И, несомненно, если мы будем глубоко изучать эти описания, мы сможем развить какую-то любовь к Кришне. Okay, thank you very much. I like to stop here. If you have any question, comment. Здесь остановлюсь, если какие-то есть вопросы или комментарии. Okay. Вопрос, Гаура Лила является ли Гаура Лила выше расы Ливы или она является ее продолжением? So the question is, does Gaura Lila is higher than Rasa Lila or it's continuation of Rasa Lila? In a sense, it is higher. В каком-то смысле она выше. It is also called Audarja Lila. Она также называется Аударья Лила. It is like a mundane example can clarify to some extent. Мирской пример может в какой-то степени привести. A drunkard drinks wine, Пьяница, он пьет вино. but sometimes drunkards, he calls many other drunkards, come. Но иногда этот пьяница, он зовет других выпивок. And he distributes wine. Он распространяет это вино. So same bliss which is enjoyed by Krishna is distributed in Gaur Lila. То есть то же самое блаженство, которое ощущает Кришна, оно распространяется в Гаура Лиле. In Vrindavan, Krishna was enjoying Rasa dance. Во Вриндаване Кришна наслаждался танцем раса. And Chaitanya Mahaprabhu distributed the same bliss through Sankirtan. Читание Махапрабху распространяет то же блаженство через Санкиртану. So in that sense, it is higher. В этом смысле оно выше. Okay? Вопрос, не отличен ли Киртан Господа читания от танца раса? The question next is, does the Kirtan of Lord Chaitanya is not different from rasa dance? No, if you can, actually in the beginning we may not realize, but when we become pure devotee, then we can understand that simply by chanting Hare Krishna Kirtan, we can understand Rasa dance also. We can participate in the Rasa dance. Сначала это может быть немного непонятно, но со степенью нашего прогресса можно понимать, что благодаря воспеванию Святого Имени нам будет это открываться, и мы сможем участвовать в танце. But that is the final stage, not in the beginning. Но это окончательная стадия в начале. It is the maturity of our devotion. Это зрелость нашего преданного служения. You told that the gopis are the topmost devotees of Lord, which Chaitanya Mahaprabhu told also. So how we can follow their footsteps? Because we are very nascent stage of our devotional life. So how we can follow their footsteps is in Greek. Yeah. Russian. Вопрос в том, что Чайтанья Махапрабху и вы тоже сегодня говорили, что гопи, они на самой высшей стадии преданного служения. Как мы можем на нашем низком уровне следовать по стопам гопи? See, in the beginning we cannot follow. Вначале мы не можем следовать. In the beginning we follow our regulative devotion. Вначале мы следуем путем регулируемого преданного служения. But when you become matured in devotion, then automatically you will be promoted to that level. Но когда наше преданное служение обретет зрелость, то само собой мы перейдем на этот уровень. There is a big difference between the regulative devotion and that spontaneous devotion in Vrindavan. Есть очень большая разница между регулируемым преданным служением и спонтанным преданным служением Вриндавана. Here
we touch Krishna's feet, we offer him obeisances. Здесь мы касаемся стоп Кришны, мы предлагаем ему свои поклоны. But in Vrindavan, the devotees are climbing on Krishna's shoulder. Но во Вриндаване преданные вскарабкиваются на плечи Кришны. And Krishna also sometimes touching devotees' feet. Кришна иногда тоже касается стоп преданных. Here we eat Krishna's remanent. Здесь мы едим остаток еды Кришны. But in spiritual world in Vrindavan, sometimes Krishna also eat devotees' remanent. Но в духовном мире Кришна тоже иногда ест остатки своих друзей еды. And you see, Mother Jashoda is tying up Krishna, pulling his ear. И мы можем видеть, что мама Ишода развязывает Кришну за ухо, его тягает. That's why it is said, love of Krishna is more powerful than Krishna. Поэтому говорится, что любовь к Кришне, она более могущественна, чем сам Кришна. So actually, God is not all powerful. Love of Godhead is all powerful. И поэтому Господь, Он не всемогущий, любовь к Богу, она всемогуща. And that's why devotee can control Krishna. Поэтому преданные могут контролировать Кришну. But that is the ultimate stage. Но это наивысшая стадия. Just like a nursery student, he passes class 1, class 2. In this way, he goes to master degree, PhD. Similarly, our devotion has to be started from regulative devotion. И так же, как студент, который только пришел учиться, он продвигается от первого курса и дальше по бакалавриату, магистратуре. И также мы начинаем с регулированного преданного служения и продвигаемся дальше. But in your maturity, you can achieve that devotion also. В зрелости вы можете этого достичь. But at least we can read, hear Gopi's pastimes. Но, по крайней мере, мы можем слушать и читать об играх Гопи. And in this way, the desire, to follow their footprints will grow. И таким образом желание следовать по стопам, оно будет расти в нашем сердце. Clear? And one more Guru, that you are told that spontaneous love for Godhead. So this is called Raganuga. And one more word is also used called Ragatmika. So is there a difference between Raganuga and Ragatmika? Yeah, difference is there. Yeah. Прабhu спросил, есть ли разница между словами Рагануга и Рагатмика? One is Onugo. Onugo means following. Ануга в слове Рагатмика значит следовать, And Atmika means absorbed. а Атмика это значит погруженный. So when you are Raganuga, you are following those who are absorbed in Raga Bhakti. И когда мы Рагануги, мы следуем тем, кто погружен в Рага-бхакти. Suppose some devotee is absorbed in spontaneous devotion. Например, кто-то из преданных погружен в спонтанную преданность. And I am his Anuga, follower. И я его Ануга, последователь. That is Raganuga. Это Рагануга. But when you yourself release that spontaneous devotion completely, that is Ragatmika. Но когда ты сам наслаждаешься этой чистой преданностью, то ты Рагатмика. And that is very clearly explained in Bhakti Rasamrita Sindhu, Nectar of Devotion. И Бхакти-расамрита Синдху это очень ясно объяснено в нектаре преданности. Mataji has question. So you mentioned everything in Vrindavan is living. And we know some examples. I was wondering if you can give some examples of the slokas of Bhagavatam which are corresponding by form. What was which have received by first? Or examples of it? Yeah, Jamuna Devi was speaking to Balaram. Yeah. Матаджи задала вопрос, то есть вы упомянули, что во Вриндаване все имеет живую личностную форму. И Матаджи спросила, вы можете привести пример стихов, которые олицетворенные стихи? Yeah, example is famous example. Jamuna Devi was speaking to Lord Balaram. Известный пример это Ямуна Деви говорит с Господом Баларамой. Now other people may think how a river can speak. Другие люди могут подумать, как река может говорить. Yeah, in Vrindavan, a tree can speak, a river can speak, a cow, Bahula, cow was speaking
Но во Вриндаване деревья, реки, все может говорить, коровы говорят, Tiger was speaking. тигры говорят. There is nice conversation between tiger and Bahula. Есть очень замечательное общение, диалог между тигром и коровой, Which is impossible in material level. который на материальном уровне невозможен. But in Vrindavan level, it is possible. Но на уровне Вриндавана это возможно. Am I clear? They more like the personified sloka. Мадхуджи говорит больше, ей интересно олицетворенные шлоки. Personified Vedas maybe. Personified? Vedas, personified Vedas. Personified Vedas, they were speaking to Vishnu, Mahavishnu, I think. Personified Vedas. Actually, I don't remember now, but there are examples are there. Examples are there. Есть пример, когда олицетворенные веды говорят с Кришной. Я сейчас вот прям точно не могу привести пример, но очень много примеров таких. I want to thank you for pointing out these words to Nandacharya's home pastime. Hare Krishna. Спасибо вам большое, что вы процитировали эту книгу Гавинанда Начали Махасудхана. Thank you. So, Narad Muni Prabhu, any question? There is another question. Okay. So, if Krishna, like a brilliant, is a girl with a ring of desire to serve, it's like a beautiful explanation. Like Krishna is a jewel and he is in the ring of desire to serve. Can we say that Krishna is serving himself? Krishna is serving himself through his energies. Through what? Through his energies. Кришна, он сам служит посредством своих энергий. We are also Krishna's energy. Мы также энергия Кришны. Everything is Krishna's energy and expansion. Все является энергией и экспансией Кришны. Krishna has his direct expansion Кришна имеет свои прямые экспансии, and his energy also expanded. и его энергия также экспансируется. Just like when you eat a nice plate of Raj Bhoga, there are many rice, many varieties of items. Когда вы едите замечательную тарелку Раджбоги, то там столько прекрасных блюд. So you are enjoying every rice, every vegetables you are enjoying. И вы таким образом наслаждаетесь каждой рисинкой, каждым овощем. So Krishna is enjoying me, Krishna is enjoying Narad Muni Prabhu, Krishna is enjoying everything he created for his enjoyment. И таким образом Кришна наслаждается, каждый из нас мной наслаждается Нарада Муни Прабху и всем тем, что он создал для своего наслаждения. Where we are in service mood, he enjoys more. Can you say it again? When we are in service mood, then that enjoyment is perfect. Когда мы в настроении служения находимся, тогда Кришна наслаждение совершенно. So it is our duty to be in service mood so that Krishna can enjoy us. И таким образом это наша обязанность быть в настроении служения, чтобы Кришна наслаждался нами. When you eat from one plate, something is bitter, something is sweet, something is sour. Когда мы едим вот из разных тарелок, что-то горькое, что-то сладкое, что-то кислое. So Krishna gets different kinds of taste from different kinds of devotees. Таким же образом Кришна он черпает различный вкус из различных преданных. Because Krishna is unlimited, his arrangement for enjoyment is also unlimited. Потому что Кришна безграничен, поэтому возможности его наслаждения они также безграничны. Is it to the point? I am not sure, you can ask him. Как-то отвечай на ваш вопрос.
So it means that they mutually serving each other, Krishna and devotees, right? Yeah, but we serve devotees so that devotees can serve Krishna. Да, но мы как преданные должны концентрироваться на том, что мы служим Кришне. When you throw a stone in the middle of a pond, then there is, circle after circle without collision. Когда мы бросим камушек в центр озера, то начнут расходиться круги. So when Krishna is in the center, then there is no jealousy. We serve devotees also, so that devotees can serve Krishna better. И когда Кришна в центре, то нет зависти, и тогда преданные могут лучше служить Кришне. Okay? Thank you. So should I stop here? It is already 15 minutes later. Закончить древнее здесь. Okay. ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की, समवेत वैष्णव भक्त वृंद की, जय राशियान यात्रा की, हरि बोल। श्रील प्रभुपाद की।